В Благовещенске прошел третий отборочный тур «Караоке битвы». На сайте portamur.ru уже началось голосование за его участников. В этот раз конкур конкуренты удивили зрителей и жюри своим репертуаром. Были выступления в стиле рок и даже оперное пение. Яна Лисовая узнала, как начинающие артисты готовили сценические номера и на что собираются потратить главный приз – тысячу долларов. Варваровка ждет. Группа поддержки участницы из села Варваровка почти 15 человек. Они и сами готовы зажигать, пока их фаворитка Юлия Калюжная выступает на сцене. Ну, речевки мы разучивали здесь на ходу. Я заранее придумала. Болела ужасно, как будто я вот сама, нервничала вся, вот просто и не, мог, не могла дождаться, когда споют. Мне очень понравилось вообще. Всем понравилось. жюри нас Этот номер готовили около месяца. Пришлось тщательно проработать образ, искать костюмы и шляпы. Мы репетировали в кабинете ансамбля «Грация», как бы мне потанцовывали ребята. И ходила в клуб, в сельский клуб ходила. И там пела. В третьем отборочном туре были исполнители из Благовещенска, Шимановской Свободного. Репертуар разнообразный от русских народных песен до оперы. Участница Марина Федосеева призналась, возможно, на выбор песни повлияло ее интересное положение. Другой конкурсант Никита Скрипник тоже удивил жюри своим репертуаром. Он уже был финалистом караоке битвы в прошлом году. Тогда исполнял рок. Сейчас говорит, пришлось сменить пластинку. Я на форумах читал, мне сказали, что я пою одну арию. Ну вот решил изменить этой традиции своей, спел песню из фильма. Я думаю, что если будут такие же высказывания на форуме, то можно дождаться русских народных песен от тебя, да? А я пел русские народные песни, я участвовал в ансамбле «Русь» в Дальгау, и там полностью репертуар русских народных песен. Никита уверяет, приз тысяча долларов для него не главное, и как потратить их в случае победы еще не знает. А вот семейный дуэт из Шимановска Наталья и Виктория Варварук уже твердо решили деньги пустят в нужное русло. У нас задумочка просто есть такая небольшая. У нас, ну скорее всего, мы на благотворительность отправим. У нас Наталья занимается просто движением волонтеров, вот и как бы туда скатились. До финала этот семейный дуэт пока не дошел. Жюри выбрала другой – Оксану Фоминую Анастасию Быстрову. Еще одной финалисткой стала Евгения Зуева. Кто пополнит этот список, теперь зависит только от пользователей сайта portamur.ru. Голосование уже началось, оно продлится до 9 апреля. А уже 10 пройдет четвертый отборочный тур. Яна Лисовая, Константин Волков, Андрей Цветков, Игорь Карпов. Новости дня информационное агентство «Порт Амур».